Здесь мне точно не рады. Много добычи. Нужна дружина. Вперед, волки! Сейчас убью! Тут добыча! Thank you.
ударит. Ты на стороже. Король всегда должен быть на стороже. Когда я сердит или огорчен, всегда прихожу навестить дух отца. А я даже не спросил о нем. Как ты знал, что он... Да, он умер давно. Принял смерть в битве, как и было суждено. Теперь он в чертогах Одина. Моя семья в долгу перед тобой. Той зимой, когда твоя семья жила у нас, я помню, как ты родился. Вопил, как воин в бою. В тот год был мор, и никто не давал нам приюта, кроме твоих родителей. Я обязан им жизнью. И какая тогда была жизнь? Помню, как мы с тобой улизнули на охоту. Посреди ночи. Звезды, лунный свет на снегу. И с тех пор я ношу этот шрам. Сочувствую. Откуда тот, что у тебя на щеке? Этот? Знак богов, что не стоит быть тщеславным. Ладно, на все наши байки и недели не хватит. Ты что-то заметил? Наверное, показалось, но лучше нам вернуться. Не отвлекайся! Странно, порой от шороха волосы встают дыбом. Клянусь Мьёльниром, Барит, я просплю неделю. Стареешь, наверное. Помнишь, как мы ночь напролет гонялись с заблуждающим огоньком? И догнали? Я смутно помню, что однажды поймал. Барит Макыма, сложи оружие! Прочь! Схватите его! Что это за сброд? Все вы прокляты! Корону не без сопротивления. Сын моего предшественника, Торстейн, затаил обиду. Об этом ты мне не рассказал. Ты здесь в гостях, не взваливать же на тебя мелкие хлопоты. Мелкие хлопоты? Теперь ясно, отчего ты хмур весь вечер. Да, скверное дело. Раньше он не был так смел. Он считает, что ты отнял у него корону? Возможно, но не похоже, чтобы он хотел править. Он со своей шайкой просто грабит людей, довозит тайком товары. Для викинга это почти шалости, но Флан вряд ли взглянет на это так. Будь начеку. На улице вышли грабители. Положись на меня, мой король. Вам известно, я не из тех, кто рано покидает пир. В чем дело? Нас подстерегли люди Торстейна, о которых мне не сказали ни слова. Не диво, что король Флан недоволен, Барит. В твоем же городе викинги не слушаются тебя. Торстейн выставляет меня еще большим глупцом в глазах Флана. Ясно. Немилость Верховного Короля вот что важнее всего. Брат, я улажу дело с Торстейном. Нет, не хочу втягивать тебя в этот позор. Может, если дать ему серебро, он уймется? На неделю или две, а потом возьмется за старое. Я покончу с ним раз и навсегда. Эйвор, это не твоя битва. Ради всех твоих богов, Барит. Пусть Эйвор поможет тебе. С этой минуты, Барит, мой клинок твой.
Я сделаю все, что нужно, чтобы вернуть тебе милость Флана. Эйвор, я никогда не был так рад. Твоя семья спасла нас много лет назад. Помочь тебе удержать власть, лишь отдать долг. Я начну с Торстейна. Быть может, Шихфрих что-нибудь знает. Он прежде знался с людьми Торстейна. Увы, да. Завтра ты найдешь его на рынке. После ночи возлияния он часто ходит туда поутру. Значит, поутру и начнем ковать узы дружбы с Верховным Королем. Сказал, Шихфрих где-то на рынке. Надо расспросить мальчишку о Торстейне. Так, каждый раз. Эй! Такого у меня много. Будешь покупать? Больше ничего? Мне пора в... Мне пора. Ты иди, а... Здравствуй, Шихфрих. Эйвор, та еще была ночка. Я выпил слишком много, нутро крутит, нет слов. С нутром помочь не могу. А ты расскажешь мне все, что знаешь о Торстейне? Ха, отец сказал тебе и об этом. Торстейн настоящий викинг. Как ты, только шумнее. Он не взял тебя в свою шайку? Мол, я молот и неуклюж. Ама даже не показала мне их убежище. А что ты знаешь об этой Аме? Она сосет Эль, как котята молоко. Вечно набирается где-нибудь в гавани и пристает к прохожим. Я поговорю с ней. Может, Торстейн пожалеет, что не взял тебя к себе? Имей в виду, только дурак будет злить Аму. Она безжалостна в драке. Смотри. Это очень любит Эль. Наверное, это Ама. Что ты пьешь, подруга? Лучший Эль в городе. Я вообще люблю все лучшее. А ты что здесь ищешь, дорогуша? Добрый Эль и добрую беседу. Значит, ты пришел куда надо. Здесь отличный Эль, а беседа еще лучше. Сперва Эль, потом беседа, а потом... Кто знает? Поглядим.
Это все, что ты можешь? А ты не так прост. Ты притягательна. Скажи, чем ты занимаешься? Знаешь, кто такой Торстейн? Я в числе его ближайших друзей. Слышал о нем. Его доверие достойно уважения. Он мне как брат. Не слишком умный брат. Доверил мне ключ от своего тайного логова. У него есть логово? Вот бы мне поглядеть. В гавани Дубгаль? Прости, Торстейн на меня обидится. Не хочешь разделить со мной трапезу? Я бы разделил с тобой кое-что еще. Не терпится узнать, что же. Но погоди-ка, мне нехорошо. Мне лучше чуть-чуть пройтись. Меня не должны узнать. Накину капюшон. Нужно забрать у нее ключ. Если не злить ее, обойдется без драки. Ты видишь, Сюнин? Это то самое логово? Торстейн. Сделал ошибку, напав на Баррида Макимора. О, боги! Ты убьешь меня? Отдашь мою голову вашему с Барридом хозяину ирландцу? У меня нет хозяина. Ложь! Все, кто верит Норвегии, со мной. Мы избавим остров от тех, кто верит, будто ест плоть своего бога. Король Дублина должен печься о викингах, а не икшаться с тварями, что убивали наших предков. Присоединяйся к нам. У тебя хватит отваги, а у меня серебра. Молчи. Я, быть может, пощажу тебя. Ха-ха-ха.
Это жалкое отребье ждет твоего суда, король Барит. Ну, здравствуй, Торстейн. Задумал схватить меня и моего брата? Ты же знаешь, Барит. Воину нужно серебро. А за короля можно просить королевский выкуп. Хотя не знаю, есть ли у Дублина чем платить. Прикажи, Барит, я отрежу его дерзкий язык. Встань, Торстейн. Не морай кровью мой пол. Это непростое решение. Я хочу услышать совет друга. Эйвор, что мне делать с этим негодяем? Пусть Дублин знает, что ты можешь быть жесток. Негодяй заслужил позорную и страшную смерть. Славно сказано. Я не хочу начинать кровную месть, Торстейн. Ты не стоишь такой вражды. Твои земли и серебро получит Дублин. Отныне ты изгнан. Покинь город до заката. На колени и благодари. Будь счастлив, король. Есть места получше Дублина. Отец, жалость — это слабость. Дай только врагу веревку, и он охотно повесит тебя на ней. Тихо. Флан Синна скоро будет править Ирландией. В его власти лишить короны и меня, и моего сына. Он глава всему, но Флан не доверяет мне и не верит, что я христианин. Выказав милосердие, я докажу ему, что искренен. Ты прозорливее, чем я думал, брат. Возможно, жалость к Торстейну и стоит королевства. Но хватит ли ее? Вот зачем мне нужна торговля. Флан увидит, что богатые гавани Дублина – сила Ирландии. Докажи ему это, брат. Нужно добыть для него редкий дар. Пряности, самоцвет или оружие. И преподнести на коронации. В знак мощи Дублина. И тогда он поддержит меня. Флан прослышит, что ты был милостив. Азар поможет мне отыскать подарок. Найди меня перед коронацией. Отправимся вместе. Здесь лучше не шуметь.
Прости же, Сёнин. Сюда! Подойди-ка сюда! Сюда, на помощь! Сгори в огонь!
Мне тут нужна помощь! Не стоит привлекать внимание.
постой! The horde! The horde!